Хей, всем привет, друзья, с вами Тихон, и сегодня мы проходим Assassin's Creed, первую часть. Итак, это уже 4-й выпуск, 4-я серия. Так, мы начинаем. Давай, Альтаир. Простите за то, что не было много серий. Это я заигрался в КС. Рад видеть тебя. Давай, слушай. Невредимым. Я тебе тоже, друг. Извини за неприятности. Забудь об этом. Некоторые братья были здесь до тебя. О, если бы ты слышал, что они говорили. Я думаю, ты убил бы их на месте. Все в порядке. Да, ты никогда не был сторонником Кредо, правда? Все сказал? Прости, я иногда забываюсь. Что привело тебя в Дамаск? Человек по имени Тамир. Аль-Муалима волнует его деятельность. Я должен пресечь ее. Где его искать? Думаю, ты знаешь, как его выследить. Да, конечно. Узнать, где и когда он бывает. Конечно, этим должен заниматься не я. Я понял. Начни искать в городе. Узнай, что он планирует и где работает. Подготовка – залог успеха. Что ты можешь о нем рассказать? Тамир ведет жизнь подпольного торговца. Тебе нужно в рыночный район города. Я бы предложил поискать в следующих местах. Маленький базар к северо-востоку отсюда, медресе к востоку, из сады к северу от бюро. Сосредоточь свои поиски в этих местах, и ты многое о нем узнаешь. И после этого вернуться сюда, я полагаю. Да, возвращайся, я дам тебе метку Аль-Муалима, а ты нам жизнь Тамира. Как пожелаешь. Окей, Запомни, бро. Альтаир, если ты попадешь в неприятности и город ополчится на тебя, возвращайся сюда. Я укрою тебя. Но если враги будут близко, я не открою дверь, пока ты не избавишься от них. Ты понимаешь? Да. Да. Приведя их в бюро, я подвергну братству опасности. Отлично, теперь иди. Так, я даже не вижу, куда мне все нашел. Так, погнали, ребят. Что плохого я тебе сделала? Скажи на милость. Грязный воришка! Увидишь, тебя отрубят руки! Так, давайте смотрим. По принципу. Карта. Давайте сделаем так, смотри. Мы здесь, по пути мы захватим эту точку обзора. Так, куда мне? Мне вон туда. Перестань! О-о-о. Ты смеешь красть меня на глазах! За это ты поплатишься жизнью! Так, ребят, все вроде. Ну разобрался. помогите же! Опа. Ты смеешь красть меня на глазах! За это ты поплатишься Опа, опа. жизнью! О, мы паркур мастера с вами. И его армия неверных. Они пошли против воли Бога. Воу-воу-воу. И они заплатят за это. Лишь страдания Все, мы допрыгнули. и боль Еще 18 метров. остаются там, где проходят они. Так, Они заткнись ты уже. говорят, у них Да. высшая цель какая? Опять те места, которые, помните, нам показывали обучение, где прятаться. Насилие, безумие. Мы должны дать им отпор. Любовь. Вообще, первую часть Ассасина я проходил очень давно. Сколько? Лет 5 назад где-то я ее проходил. Может быть, даже года 4. Но игра стоит того, чтобы ее снять. Так, все, мы встали с вами на точку обзора. И... Показывают нам опять красоты города. Окей. Я думаю, я потом за кадром открою ближайшие точки. Хотя давайте я сейчас приостановлю, чтобы я открою вот эти вот точки. И как раз уже в тот момент, как мы все это сделаем, я восстановлю. Так. Хотя... даже не знаю. Так. Ладно, давайте пойдем по сюжетке, потому что все остальную фигню сделаем. Спасите горожанина. Так, что это у нас здесь? Кража. Так. Задание информатора и гонка. Нет. И подслушивание, скорее всего, нам туда. Но мы даже, если нам не туда, мы фактически правильно пришли. А, я не так спрыгнул. Это не я. Это все из-за... Чтобы победить в схватке Вот телефон с другими включился. врагами, Где я появился? Ну, окей, погнали. Все свежее и по отличной цене.
Может, Не тебя понимаю, заинтересует чего вот он это? хочет добиться. Ну, это далеко не все, товара полно. Похоже, ты точно знаешь, что тебе нужно. Какая Люблю безответственность. таких клиентов. Ты вправду Говорю тебе, это крысы. Нет, это дети, я слышал их смех. Крысы, дети. Все равно это мешает работе. Шумят они. Надо, чтобы кто-то поднялся и согнал их оттуда. Как они вообще туда попали? Наверное, через центральный двор. Надо попросить стражу посмотреть. Это вряд ли. Они все заняты лизанием пяток своему господину. Лучшие товары во всей стране. Осторожнее! Ну пошел ты. Мог бы извиниться за это. Иди в пень. Зачем ему это? Может, поднимешься? Зачем вообще вести себя так? Зачем он это делает? Так, походу у нас здесь все нужно. Ну ладно. Ты смеешь красть меня на глазах. Для чего? За это ты поплатишься жизнью. Прекрати, ты делаешь мне больно. Умри его. Окей, мы не можем оставить горожанина в Какого я беде. тебе сделала? Скажи на милость. Ты смеешь красть меня на глазах. Перестань! За это ты поплатишься жизнью. Беги, пока можешь! Ты шалок. Беги, пока можешь! Как крыса со спины. Спасибо. Спасибо. Я найду способ отплатить тебе, клянусь. Покажись! Кто мог совершить такое? Что это? Кто это сделал? Ну как? А, не думаю, таких всех прибил. Ну ладно, это было вообще не просто. Ну, какой не просто-просто. Пока они еще не умеют драться, они пока еще в игре у них логика отключена. Друзья мои, ваши поиски закончены. Господин, у вас такой вид, будто вы что-то ищете. Здесь вы найдете все. Понимаете мне, граждане, если вы устали от низкокачественных товаров, на всяком мой товар лучший. Так. Ты все понял? Да. Доставить письмо вашему другу-торговцу. Ты знаешь, кого искать? Того же, кого и всегда. Не вздумай выдать мое присутствие в городе. У нас много глаз, много ушей. Дай много рук, чтобы затыкать тех, кто много болтает. Я все это знаю. Даю слово. Ладно, и побыстрее, у нас мало времени. Говори, что тебе нужно. Я к твоим услугам. Только сегодня скидки на все товары. Она ждет тебя, подходи, подходи. Вы найдете все. А теперь что он делает? Так, ребята. Тихо. Люди, подходите, посмотрите на мои товары! Вы глазам своим не поверите! Вот что бывает, когда Ты делаешь так еще раз, позову стражу. О, какая вопиющая грудь. Давай тебе своими товарами. А, я забыл, как красть. Только сегодня скидки на все товары. Истребление! Неверный король хочет перебить нас всех до единого! Мы должны защищаться! Похоже, ты точно знаешь, что тебе нужно. Люблю таких клиентов. Подходите, смотрите И мой все так товар! тыщ.
Опа, все, ребят, мы с вами залезли наверх. Эту контрольную точку мы открыли первыми, ну ладно. Так, погнали, мы сейчас отдадим ему всю информацию. Уже жду, когда мы закончим первую часть, но хотя там очень много проходить ее. Ладно, жду ее. До миссии я выполнять не буду. Сразу пойдем. Ну, сразу пойдем по сюжетной линии. Мне кажется, так будет лучше намного. О, посмотрите, вот еще один такой флаг. Так, давайте собираем его. Какой вор? Нету здесь. О, смотрите, и сразу нам открылась точка обзора. Послушайте, что я скажу. Ну, давайте, если будет по пути нам открываться, не то будем делать. И Тамир отдал ему пищу. А после битвы предводитель распорядился... Не знаю, буду снимать ее Unity или нет. 1000 раз больше. Может, как-нибудь сниму. Только уже потом пройду Black Flag, вот всякие такие. Караван между Дамаском и Иерусалимом. Но дела у него не шли. В Иерусалиме Так. никому не были нужны его товары. Фрукты и овощи с близлежащих ферм. Это было до битвы при Хатине. У сарацинов кончалось спрыгнули вниз. пища. Нужно было пополнить запасы. Но помощи не было. И Тамир уехал на север. Мне кажется, ты должен отойти. Так, давайте зайдем в карту, я не помню, что с ним сделать надо, если побить. То, Альтаир. Окей, давайте посмотрим. Ладно. Ну, походу, его нужно побить. И когда он привел караван на север, то встретил предводителя сарацинов и его голодных людей. К счастью для Так, обоих, окей, мы уже забрались все выше. предложение Пока... Вот, все, вот, ассасин, лавочка его. Слазь. Слазь, что ты смотришь вниз? Бюро ассасинов. Ну, давай отнесем ему. Альтаир, входи, входи. Так, Я сделал, что ты сказал. Теперь дай мне метку. Сначала информация. Что ты узнал? Тамир заправляет рынком Аль-Силах. Он зарабатывает на продаже оружия и доспехов. В его деле много людей. Кузнецы, торговцы, финансисты. Он здесь главный торговец смертью. Ты нашел способ избавить нас от этой чумы. У него назначена встреча на его рынке. Обсуждение важной сделки. Говорят, что самой важной в его жизни. Он будет занят своей работой. Тогда я и нападу на него. Твой план кажется надежен. Я отпускаю тебя. так, что за метку? Давайте подойдем. Выполни поручение Аль-Муалима. Можешь отдохнуть перед заданием. Окей, я отдохнул. Все, можем идти? Перемотка на более поздний Перемотка на более- участок памяти. Перемотка памяти. Все. Расследование завершено. Тамир на базаре. Окей. Все, мы сейчас нападем, короче, наваляем этому Тамиру. И все, мы будем как самые хорошие люди здесь. Ну, хотя бы народ будет знать то, что... Ну, надеюсь на это. То, что они не одиноки. И их будут спасать. И помогать. Да мы с вами прям мастера паркура. Умоляю, не уходите. А, да, когда я проходил это в первый раз, я помню, это очень... Подайте хоть чуть-чуть. Мои родные больные пухнут. Пошла ты. Подайте пару монеток. Хоть что-нибудь для больной, голодной и нищенки. Не понимаете, у меня совсем ничего нет. Подайте хоть чуть-чуть. Опа! И смотрите, мы такие... Взгляните сюда. Меня не интересуют твои расчеты. Цифры ничего не изменят.
Твои люди не выполнили заказ, и из-за А, тебя я вон он, подвел все, клиента. только сейчас видел, что он такое идет, братан. Так говорят лентяи или неумелые. О, блин, он что, жестоко с ним поступит? Нет. А факты говорят иначе. Вот скажи, как ты собираешься разрешить это затруднение? Оружие мне нужно немедленно. Я не знаю. Люди работают день и ночь. Но ваш клиент требует слишком много. И вести все очень сложный маршрут. Лучше бы ты оружие ковал так же быстро, как куешь свои оправдания. Я сделал, что мог. Этого мало. Значит, вы просите много. Бога, я дал тебе все. Без меня ты бы все еще был жалким заклинателем змей. Все, что я прошу, вовремя выполнять заказы. А ты говоришь, что я прошу многого. Ты смеешь оскорблять меня? Нет, Тамир, я не хотел. Надо было прикусить свой язык. Нет, хватит! Хватит? А! Да я только начал! Нет, нет! Ой! Мы можем вмешаться? Ты явился на мой рынок. Торговал с моими людьми. И посмел оскорбить меня? Ты должен знать свое место! Так, показал, чтобы все было видно. Нет. Оставь здесь. Это будет вам всем уроком. Дважды подумайте, прежде чем говорить, что чего-то не можете. Пошел в пень! А теперь за работу. Ты сейчас скоро сдохнешь. Да, ребятки? Давайте, что нам нужно? Все, я его могу мочить, да? Подайте пару монеток. Я к твоим услугам. Пара монет. Я прошу всего лишь пару монет. Просто ужасно. Опа! Все. Ты заплатишь. Ты подох, ты подох. Вы все заплатите. Убили мы Тамира. Он пообещал, Сейчас что мы заплатим. платишь ты, друг мой. Тебе больше не заработать на чужой боли. Считаешь, я простой торговец смертью, наживающийся на войне? Ты сделал странный выбор, не кажется? Почему меня, когда многие делают то же? Значит, ты считаешь себя особенным? Это так. Потому что моя цель выше, чем просто деньги. Как и у моих братьев. Братьев? Он думает, я в деле один. Я лишь часть дела. Со своей частью работы. Скоро ты узнаешь об остальных. Им не понравится то, что ты сделал. Отлично. Уже предвкушаю их смерть. Столько гордости. Такие, да, заявления он делает. Она погубит тебя, дитя. Ну, погубила тебя. Так, это перо. Это метка Аль-Муалима. Теперь я понял. Ну, да куда мне дальше лезть? Походу свои у них здесь лаза. Убейте его! Богиня заметила. Смерть неверному! Где он? Умри, его! Добрый день, дорогой друг. Если я чем могу тебе помочь, пожалуйста. Опа, не видели. Обошел кучу торговцев и не нашел ничего Ой, паркурщик. Если ты меня, урод, найдешь, я тебя убью. Да, он посмотри вниз там. Ребят, потом сходим вот туда наверх. Грязный вор! Вор! Грязный вор! Нас еще только что чуть ли не спалили. Так, я хочу посмотреть, где у нас наше логово. Ну, там дальше. Так, а ты давай поднимайся наверх, что ты здесь встал-то?
Так, давайте что-то смотрим. Вот, вроде мы туда смотрим. Вроде что-то заметил, вроде нет. Ай, куда ты прыгнул? Альтаир, придурок. Увидишь, тебя отрубят руки. Ладно, это я кривожопый. Метательные ножи поражают врагов издалека. Ща мы за... А чё именно здесь-то? Специально, что ли? Я тебя поймаю. Мужики, я не знаю, как вы будете до меня добираться. Я понял, как вы будете до меня добираться. Нет, давайте, не дайте ему уйти. А вот так вот что вы будете делать? Он не уйдет. Ты от меня не уйдешь. Я тебя поймаю. Ты увидел его? Отсюда выхода нет, ему... А чё в придурке-то? Заир, что ты не лезешь ты наверх? Посмотрите на мои товары. Подходите, подходите. Большая распродажа. Сюда, подходите. Что он делает? Хочешь хорошую сделку? Она ждет тебя. Подходи, подходи. Так, ждем, пока ситуация стабилизуется. Альтаир, ну лезь ты наверх. Чё ты снизу ползаешь, а? Пойти оббежать по 30 раз. О. 165 метров. Ладно, сейчас я не полезу на точка обзора, я потом ее как-нибудь посмотрю. Ах, ребятишки. Ближе добежим. В принципе, Тамира мы убили, мы достали информацию. Альтаир дерзко заявил то, что он перебьет всех, кто был вместе с... Я уже забыл, как его зовут. Что его назвал? Тимур, Тамир, вот. То, что он перебьет всех, кто был с Тамиром. Ну, я в это верю, я же проходил уже игру. Ну, поверите ли вы? Ну, посмотрим, посмотрите. Ну, кто не смотрел? Многие уже посмотрели прохождение других, но До меня я буду дошли смотреть первый. известия о твоей победе, Альтаир. Прими мою благодарность. Да. Спасибо. Жаль, что остальные до сих пор не относятся к тебе с должным уважением. Рафик, мне все равно, что думают обо мне другие. Таки да, Как Рафик. скажешь, Альтаир, тебе нужно рассказать все Аль-Муалиму. Я уверен, что у него есть для тебя новая работа. Перемотка на более поздний участок памяти. Так, если мне сейчас нужно к Аль-Муалиму, то это очень плохо. Так, нас вынимать что ли из анимуса? Овочки. Вылезайте, мистер Майлз. В чем дело, док? Мисс Стилман настаивает, что вам нужен отдых. Ну я только вжился в роль, а. Ну, мисс Стилман. Опа. Дьявол, даже не переодеться. Закрыли все от тебя. Ты в душ хотя бы можешь сходить или в туалет? Нет, не может. Как раз там разлежено слева, да, и налево.
Опа, это сейчас что такое было? Идемте, мистер Майлз. Времени мало. Как так удобно спать в джинсах? Не понимаю. Идемте, мистер Майлз. У нас времени мало. Смотрите, анимус такая большая аппаратура. Где Люси? Не волнуйтесь, скоро она присоединится. Зачем все это, Док? Чего вы хотите добиться? Вы смотрите телевизор? Читаете газеты? Никогда таким не интересовался. Когда я вам дам краткую сводку. Мир в дерьме. Это печальное зрелище. Сами смотрите. Со времен вашего предка прошла 1000 лет, а общество осталось все таким же варварским. Все таким же глупым. А ваша цель? Порядок, мистер Майлз. Миру нужен порядок. Это наша цель. И вы помогаете нам достичь ее. Вы думаете, я поверю, что вы строите светлое будущее? Именно этим мы и занимаемся. Человечеству нужна уверенность. Люди хотят знать, для чего они здесь и что им делать. И мы ответим на их вопросы. Когда люди поймут, как им жить, все станет намного Много проще. Лучше? Вот так. Конец всем Я чуть не то сделал. Большим и маленьким. Подождите, ребят, я играю в оконном режиме сейчас. Окей. У меня сбилось. Нет ли ваша цель, ассасины? Мир во всем? Я говорил, что я не ассасин. Ну да, конечно. Я все еще не понимаю, при чем здесь я? Терпение, мистер Майлз. Терпение. Со временем вы поймете. Надеюсь. Или не поймете. Мне все равно. Ой, пошел в Главное, пене. чтобы вы показали, где оно. Где что? Извини. Да, готовы. Смотрите, какая она здесь. Какое у нее лицо. Так, давай мы уже ложимся в анимус. Погнали. Пошпиндерехали отсюда. Ну, может, с другой стороны обойти. А, да. Смотри. Уже второй, а уже третий. Ну, ладно, здесь мы кого-то должны будем. Я готова. Продолжаем сеанс. Ну, я потом все контрольные точки открою. Если вас обнаружили стражники, скройтесь и постарайтесь спрятаться. Отлично, Альтаир. Думаю, эта серия будет долго? Уверен, у тебя впереди полоса успеха. Тамир говорил так, будто хорошо знает вас. Он говорил о каком-то большом значении. Значение имеет не само действие, а то, как и когда оно производится, и какие последствия порождает. Что мне еще нужно знать? Альтаир, самую большую ошибку ты совершил, потому что знал слишком много. Если я чего-то не говорю тебе, то лишь за тем, чтобы ты не ошибся снова. Понимаю. Нет, не понимаешь. И не поймешь, пока не усвоишь урок. Тем не менее, ты справился с заданием. Я повышаю тебя в звании и возвращаю часть снаряжения. А теперь отправляйся в Акр или Иерусалим. В этих городах живут люди, о которых ты должен позаботиться. Начальники бюро расскажут, что нужно сделать. Сейчас минуту, что у меня очень громкий пробел. А, метательные ножики. Окей. Почему же он бежит, как угорелый? Альтаир, похоже, мои ученики не вполне понимают, Ну, как опять. нужно обращаться с клинком. Может, ты покажешь им? Понимаю, у тебя много дел.
А вы тоже одну вещь заметили, да, когда мы вышли? Понимаю, у тебя много дел. Кто заметил, ставьте лайк. Ну что, не буду пошут лайки. Опа! Может, этому безумию есть объяснение? Дайте-ка я одну вещь посмотрю. Раз ноги забрались на эту стену. Мне просто залезть можно. Слушайте, а давайте. Все равно как серия уже, по крайней мере, закончилась. Ну, должна уже была. Ну, что, залезть сюда сможем? Походу не сможем. Ладно. Ладно, уж давайте не будем отвлекаться от сюжетки. Погонцаем по ней. Чё там стоите за звуки-то? О, надеюсь, никто не пострадал? Так, мы понемногу спускаемся вниз. Опа. О, еще один флаг. Да. Может, третий из 20. Так. Давайте-ка глянем, может, что-нибудь еще найдем. Так, вон еще один такой флажочек. Зачем он делает это? Он должен прекратить это ребячество. Так. Смотрим. Вижу еще один. Опачки. Ладно, давайте последний флаг, короче. Ладно, не буду серию затягивать. Потом как-нибудь уже, наверное, конечная будет серия. Тогда мы ее запишем прям вообще долгую-долгую. Так, а пока я добегу, не хочу сказать тем, кто не поверил в настоящий конец конкурса, это была правда, это не мои друзья. Могу даже скинуть ихний ВК, посмотрите то, что меня в ВК у них нету. Что за болван? Хотя некоторые не знают, меня в ВК даже зовут. Ну, ладно. Тоже не проблема. Кому ну надо, тем скину свой ВК. Так. Смотрим. Что еще? Опа, смотрите. Да, увидели. Опять потеряю хп. А так, ребят, всем хотел сказать спасибо. Вскоре я хочу сделать еще один конкурс. Думаю, он вам понравится. Этот конкурс идет на ключ. Забыл. Counter-Strike Global Offensive. Потом ключ. Еще один Counter-Strike. О, нашли еще один флажок. И на ключ Rust. Ну, хотя, может, второе место я заменю что-нибудь другое. Не на второй КС. Что-нибудь так тоже нормальное, но не КС. А так, ребят, хотел сказать всем спасибо за просмотр. Оставляйте лайки, оставляйте свои комментарии. Буду счастлив почитать. Всем удачи, всем пока. Счастья, здоровья. Ага. Всем удачи, всем пока, ребят.